Мы находимся с вами на натурной площадке киностудии Фильм и Игру. Для того, чтобы делать наши фильмы и сериалы, привезли со всех уголков Украины настоящие аутентичные деревянные дома. Но мы, люди очень хозяйственные и подумали, зачем же пропадать всем этим прекрасным декорациям. Поэтому мы решили создать кинопарк. Люди смогут сюда прийти, насладиться свежим воздухом, красотой, посмотреть на декорации, в которых снимались настоящие фильмы. У меня за спиной находится озеро. Мы планируем его почистить, поселить там рыб и сделать его красивым, симпатичным. И очень надеемся, что это место станет любимым местом отдыха для всех горожан и гостей нашей столицы. Мы с удовольствием присоединились к инициативе «С разум разом» вслед за другими крупными компаниями, которые хотят сделать что-то новое и интересное для нашего города. Чего мы ждем от города? Мы ждем помощи в решении законодательных вопросов, мы ждем помощи, возможно, в решении транспортных проблем, мы ждем, безусловно, рекламы нашего нового прекрасного места. Что мы можем дать городу? Мы можем дать городу новую достопримечательность, которую, я надеюсь, будут с удовольствием посещать не только киевляне, но и зарубежные гости.